в предыдущей серии. О, начинается. И, кстати, это не туман. Если как-то присмотреться, это даже не пар. Жалко, камера не передаст, но здесь такой, как белый какой-то дым был только что. Офигеть. Чувствую, наверное, очень близко нахожусь к какому-то центру духов. Возможно, в этом месте. Какой-то черный человек ищет меня. Я хочу еще раз уточнить у вас. Вы знаете, почему черный человек ищет меня? А перед началом данной серии хочу сказать спасибо всем спонсорам, кто неравнодушен к этому каналу. В это сложное время каждая поддержка поможет каналу развиваться, а также видео будут выходить чаще. Спасибо всем заранее. Сейчас. Я отправился вновь в загадочный лес, где присутствует очень много душ. Хочу еще раз задать несколько вопросов, которые меня интересуют. В этом лесу души мне много раз помогали. Я хочу продолжить свои расследования и узнать у душ этого леса конкретно, кто такая ведьма, что от нее ожидать и чем это может закончиться. Искатель призраков. Я вот думаю пойти по прямой куда-нибудь туда, возможно, километр плюс-минус. Я уже практически весь этот лес обошел. Самые интересные места я уже исследовал. И хочу исследовать новые места. Возможно, где-то душ будет больше, где-то душ будет меньше. Потому что в разных местах души отвечают по-разному. Где-то одна душа, где-то две, где-то три даже может разговаривать со мной по ЭГФу. А где-то вообще может быть душ 10 или 20. Я не знаю сегодня, куда я выйду, но почему-то я хочу пойти именно туда. Есть еще такой подъем наверх в этом лесу. Там я еще, кстати, ни разу не был. Возможно, в следующий раз я пойду туда. Но сейчас мне надо держать путь по прямой. На самом деле, дорога призраков и этот лес, они практически одинаковые. Я считаю, что все леса одинаковые. Но только на дороге призраков вечно находятся какие-то люди. И это очень страшно, потому что я помню, как за мной бежал маньяк. Очень опасно, посмотрите. Я буду сваливать, честно. Я буду просто сваливать, я не знаю, кто это. Смотрите, он едет.
Блин, что бежит? Здесь маньяк. Слушай, Маньяк здесь еще и находится. здесь как-то более безопаснее. Здесь даже находишься в этом лесу. Я чувствую вечно какое-то присутствие. Присутствие душ. Я помню, я на эту же камеру заснял, как возле меня был туман, там, где было очень много душ. И это все летело на меня. Это было что-то невероятное. На дороге призраков такое явление я видел только один раз, и это было всего лишь на секунд 10. Такое ощущение, вроде какая-то душа пролетела мимо. В основном там либо реально маньяк постоянно на машине. И, короче, там что-то нечистое. И когда я видел женщину со свечой... И вот я смотрю по этой странной дороге идет человек. Она ставит свечу. Какое-то заклинание делает. Это типа что, ведьма? Это какая-то ведьма. Ёб твою мать. Я просто был в шоке. И я понял, что дорога призраков таит в себе очень много скрытного. И я, наверное, после сегодняшнего своего визита в этот лес обязательно отправлюсь в следующий раз на дорогу призраков. Я хочу разгадать, что то была за женщина и что вообще происходит. Что такое за черный человек, что он от меня вообще хочет. Я не могу понять просто. Может, это душа какая-то. Сегодня буду разбираться в этом вопросе. Рассчитываю еще метров где-то 600 пройти. Выберу какое-то подходящее место. Ну, хочу, может, какой-то пенек найти для того, чтобы ЭГФ поставить на этот пенек. Будет работать как стол. И буду там уже проводить сеанс ЭГФ. Да. Кстати, на таком повороте я еще не был. Надо будет здесь еще исследовать этот лес. Но это только начало.
Хочу все записывать, потому что в прошлый раз было необычное явление такого белого дыма. И если оно еще раз будет, я не хочу это пропустить. Планирую где-то сейчас метров 100 и проведу сеанс АГФ. Пройду еще. Думаю, сильно вглубь уже нет смысла заходить. Уважаемые духи леса, я снова к вам пришел. Я пришел к вам с миром. Я хочу еще раз с вами связаться. Я хочу задать вам еще несколько вопросов. Я хочу все-таки открыть для себя тайну, которая меня мучает уже не один день и не один месяц. Если меня здесь сейчас кто-то слышит, пожалуйста, выйдите со мной на контакт. Уважаемые духи этого леса, я знаю, что вы здесь и слышите меня. Ответьте мне, пожалуйста. Отлично. Я хочу у тебя кое-что спросить. Вопрос, который меня мучает и интересует очень сильно. Я хочу просто понять кое-что. Как магическое проклятие ведьмы может действовать на вас духов? Я имею в виду, если она, к примеру, сделала это проклятие, такая магия может контролировать вас духов? И как это происходит? Я тебя понял, спасибо. Еще есть такой вопрос. Каким образом магия ведьмы вас может держать?
Я тебя понял. А зачем ведьмы держать таким образом души? Я так понял, верховная ведьма своей магией похищает таким способом души? А для кого ведьма похищает души? Во тьму? Очень интересно. Хорошо, спасибо. Это открывает мне глаза. Хочу еще кое-что спросить. Зачем ведьме это делать? Что она с этого имеет? Ага. Понял. Спасибо. Еще такой вопрос. А если ведьме помешать, уничтожить проклятие и освободить души, что будет? А теперь самый важный вопрос. Я, наверное, по чуть-чуть начинаю понимать кое-что. Черный человек может считаться верховной ведьмой? Вот этого я и боялся. Хорошо. Как ведьма может узнать, что ее проклятие уничтожено? Теперь мне все понятно. Почему души сказали мне, что меня ищет черный человек? Теперь я точно знаю, что это ведьма. Я в другом лесу освободил много душ, разрушил проклятие ведьмы. И после этого они сказали мне, черный человек ищет меня. Самое страшное, что я подозревал, что черный человек, возможно, может быть ведьмой.
В том лесу на дороге призраков, когда я освобождал духов леса, я помню, они просили меня уничтожить одно проклятие. И когда я добрался до этого проклятия, и мне надо было его уничтожить, мне сразу они предупредили, что черный человек ищет меня. Значит, они имели в виду наперед, что черный человек будет меня искать. Долгое время я пытался узнать, что это за черный человек такой. Я думал, что, возможно, это какой-то призрак, возможно, демон, или злой дух, или какая-то теневая душа, возможно, паразит. А теперь я уже начинаю понимать, что это ведьма. Потому что, грубо говоря, пару недель назад, когда я был на дороге призраков, просто пройтись по другой тропинке этого леса, я обнаружил какую-то женщину, которая была со свечой, и эта женщина оставила в этот момент зайца с иглами. И я так понял, что она читала свое проклятие. И наверняка этот лес дороги призраков таит много загадок. Следующий мой путь, наверное, будет обратно на дорогу призраков. Я хочу туда отправиться. Что за... Где? Вот это? Мне здесь копать? Друзья, взял перчатку. Я тут копаю. Влево, вправо. Влево, вправо. Здесь. Это оно? Офигеть. Еще и ДФ сам включился и выключился, как такое возможно.